Ну, сейчас еще раз добранку ранку Венечанов. Після паузы, як я у нас есть гейс есть непростицы Светлана Ивановна Сулимова, директор Вінницького міського центру социальных служб для семьи детей та молодей. Я ж выше сказал. Что молодец, молодец. Доброе ранку Светлана Ивановна. Доброе утро. Я очень рада, что сегодня у вас на передаче, потому что у вас самая позитивная передача на Украине. Спасибо потому огромное. что надо всегда начинать с позитива, всегда желать людям здравствуй, новый день. Он дарит тебе э, возможности реализу себя и у тебя жизнь mm -hmm. обязательно станет лучше. Mm -hmm. мы, мы выбрали правильного гостя. 100%. Светлана Ивановна. Вы да. знаете, что наши темы на этой неделе отношения, поэтому мы вас позвали неспроста. А, есть у нас вопрос, Роман. Ну, первое пытание, чтобы глядач разразумив, чем властно занимается вот Минский Центр социальных служб для семьи Дидейта -Ди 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 Молоде. Коротенько. Хочу сказать, что перед тем, как я к вам пришла, раздался звонок и спрашивают, скажите, ваш центр это общественный или государственный? Я говорю, вы знаете, государственные и кладет трубку. Я говорю, не кладите трубку, я вам расскажу, что мы делаем. И когда я рассказала, она сказала, я обязательно к вам приду и воспользуюсь, потому что у вас это все бесплатно. Поэтому я еще раз говорю, у нас все бесплатно, но дело в том, что мы даем действительно качественные, качественные консультации людям, которые это нуждаются в этом. Сейчас мир очень агрессивен, и вы знаете, в каком состоянии находится наша страна. Все переплелось, и очень много депрессии. Люди не могут из этого состояния выходить. Сейчас люди этот наши воины возвращаются с АТО или на побывку, как говорится, снова туда пойдут, или они э, приходят сюда, многие молодые люди получили определенные проблемы, и вместе с общественными организациями мы можем им помочь, потому что мы относимся к каждому человеку как к достоянию этой жизни. Мы его чувствуем, мы понимаем, что это нужно делать, и я считаю, что если кто-то к нам попадает в центр, ему повезло, и нам повезло, потому что мы знакомы, знакомимся с новой историей жизни и делаем все возможное, чтобы э, улучшить эти отношения, которые возникают в семье. Мне очень горько. У нас э, около вот в нашем банке данных находится полторы тысячи семей и э, две тысячи детей, которые нуждаются в улучшении отношений. Э, мы не можем с ними очень близко к, э, и очень часто контактировать, потому что просто у нас времени не хватает, у нас не очень много. Но э, те люди, которые прошли у нас сопровождение, а их э, у нас 260 семей, и где было 503 ребенка, вот, э, я думаю, что мы каким-то образом улучшили эти отношения и вылили их на другой уровень. Но потом это зависит от самого человека. Хочет он продолжать этот путь для mm -hmm. того, чтобы развиваться или опять стать той семьей, в которой он пребывал. А Меня... скажите, да. например, вот с какими вопросами приходят? Очень интересно. Ну, опять же, насилие в семье. Насилие в семье, оно начинается, понимаете, оно да, глубинные я, я, корни я. имеет. Это насилие, которое начиналось с бабушек, с дедушек, это все продолжается, потому что люди, некоторые думают, что это нормальное состояние, и, а это не нормальное состояние. В других странах еще более жесткое законодательство, и мужчину не разрешают приближаться к тому дому, в котором находится данная семья, где он совершал насилие. Здесь же, понимаете, эти, эти мужчины, например, выгоняют этих женщин. Но бывает у нас и с женщинами проблема, когда женщины не разрешают например, э, мужчинам, э, папам встречаться с детьми, и тут тоже идет определенное психологическое насилие. Мне очень огорчает поведение родителей в этом случае, когда распадается семья. Здесь надо об, наоборот как-то помогать молодым людям понять друг друга. Все-таки ребенок растет, надо аккумулировать. Нет, э, э, родители, наверное, многие просто не могут себя реализовать в этой жизни. Они начинают, Защита. как говорится, реализовываться за счет детей. детей. Да. И это очень грустно, потому что Потому, что в принципе двое людей всегда могут договориться, и надо всегда вдохновлять и использовать все возможности для того, чтобы эти отношения восстановились. И ребенок... А, вот, а кроме насилия в семье еще вот такие причины, я того, что вот, люди, пары, на ведь не расходятся Я хочу сказать, что э, человек вообще он э, понимает, что он человек благодаря отношения Вы помните Маугли? Он не видел отношений других людей к себе, и поэтому он вырос в Маугли. Э, когда же человек смотрится в зеркальное отражение другого человека, он осуществляет свою миссию. Потому что кто бы к нам не пришел в этой жизни, это наше зеркальное отражение. Когда к нам приходят и говорят, вы знаете, мой муж плохой, а мы говорим, а какая вы? Потому что вы обязательно привлечете того мужчину или мужчина-женщину, которая оттачивает ваше внутреннее состояние. Поменяйтесь. И обязательно изменятся те отношения, которые вас связывают с мужчиной. Потребно начинать э... с не Только -то. себя. А... Только с себя. Нет, но ну, бывают такие э, моменты, когда э, действительно семья распадается и нужно искать другие варианты собственной жизни. Но нужно все проделать для того, чтобы ребенок все-таки остался и ощущал э, типа, мужчину и женщину. Да, да. Вы знаете, эти отношения, они строятся постепенно. Очень для ребенка важно первое, вот с нуля до полутора лет. Здесь закладываются такие, э, закладываются ощущения ущербности. Если родители воюют, если бабушки и дедушки в этом помогают, то есть ребенок живет в аду, то э, обязательно э, он вырастет э, с элементами ущербности, и потом, возможно, его будет Унижать в школе. И мы потом говорим: вот, его там унижают, и все. А это еще, знаете, с детства идет. Вот с те полутора лет, потому что здесь формируется ощущение, что я тебе доверяю или не доверяю. В основном, вы знаете, детей надо воспитывать самим родителям, а не перекладывать их на бабушки и дедушки. Он доверяет маме, он доверяет папе, у него сердце открыто для этих отношений. Приходит чужой человек, и он говорит: не, не хочу я с ним, ну, ребенок сразу плачет, как начинает, или все. Ребенок чувствует, он искренне, но он mm -hmm. чувствует, какой человек, искренне ли он к нему относится. Потом эта дитина вырастает, и в ней такие же проблемы начинаются. И в так у нас не целое дитя. поколение выросло, не доверяю. Потому что родители mm -hmm. уезжали, кормили, поили, одевали. Никто не ударил по голове, никто на ночь не целовал, никто не спрашивал, как ты себя чувствуешь, как ты пережил mm -hmm. этот день. Давай поговорим, особенно это важно в, в подростковом возрасте, потому что ребенок, он влюбляется, у него проблемы взаимоотношения с полом. Он начинает переживать это, а дома не с кем поделиться, по скайпу. По скайпу. Да, да. да. это ну, по-разному складывается судьба. Действительно, надо зарабатывать деньги, И ездить и все. Но вот это выросло целое поколение, оно недолюбленное. Оно недолюбленное, оно никому не доверяет. Вот мы сейчас общаемся с людьми, которые сейчас в выборах находятся. Он я не доверяю никому. А это идет с детства. Потому что вот там, в, в, в системе полутора лет, это вот недоверие возникло. И потом идет, вот, например, с, в три года. Это обязательно ребенка надо давать ему возможность проявляться и давать ему возможность а, а, как его, общаться. Здесь закладываются другие отношения, которые тоже проявляются в взрослом виде. Особенно с трех лет нужно обязательно с до пяти творчество поощрять. А мы, как говорим, иди кушать, <сосим> отрываем его. А у него возникает чувство вины. Это чувство вины потом он переносит в взрослую жизнь. 5, 5, 5 таких видов отношений, которые мы должны следить, как наши дети вырастают. Вообще считается, что до 8 лет женщина должна работать и сидеть и записывать, что там с ребенком до 5 лет, как он растет, что он сказал, потому что до 3 лет ребенок вообще проговорит, кем он будет, будет ли у него дети, он говорит, о, я женюсь, у меня потом будет, ну, то есть вот такие дети. Yeah, <laughs> <Да>. Повернемся <laughs> все-таки до детей, зараз <laughs> перейдем. Зрозумимо, что в выхвании дитины это очень важно, потому что, що, чтобы в ней было счастливо и семейное життя, потребуется все закласти в детстве. А вот, какие вик пар Приходят до вас э, э, с проблемами наичастейшего. Я е это уже больше пары, прожили такие прожилые Вы Знаете, час, наш возник. центр занимается до 35 лет. Но ну, в, в категорию этих семей входят и бабушки, и дедушки как-то там все это вместе. Потому что целые... это семейные пары, чем пара Разные есть, разные это... есть моменты. Я сейчас модно быть матерью одиночкой. Mm. Понимаете, вот эта вот потребительская, как бы, э, позиция общества это не только нас, это весь мир сейчас по потреблению. Mm. То есть дай, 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 и выгодно быть матерью -одиночкой одиночкой. Женщине вообще очень нужно быть замужем, потому что она чувствует, она тогда чувствует себя в безопасности. А дети имеют статус. Mm -hmm. Понимаете, он идет в школу, у него статус, у него есть мама и папа. Mm -hmm. Это очень важно для ребенка. Mm -hmm. Вот. Матерь-одиночка, она так иногда выгодна, иногда так получается. По-разному складывается судьбы. Ни за что мы никого не должны в этом осуждать. Ни в кого. У каждого своя история и свой опыт, который человек должен нарабатывать. Но пара бывает разные. У нас недавно родила Девочка 15 лет, вот, мальчик 17 лет, и они так борются за свою семью, так они и это, мы им все, во вовсю помогаем. Но у нас создано такое законодательство, когда мы их не можем поженить, это только через суд. Мы сейчас будем проходить суды, мы будем просить все инстанции, чтобы помогли. Мы нашли уже э, в, в, руководство того учебного заведения, где этот мальчик учится, что мы им дали квартиру. Ну, в общем, такие проходим испытания, но мне, я хочу сказать, у меня такие замечательные люди в центре работает и человек который ведет это эту семью ей звонят 4 утра и говорят у нас начинается роды mm -hmm. то есть э, мы наверное в какой-то степени начинаем э, помогать этой семье и участвуем как э, родные люди mm -hmm. ну не всегда так бывает честно хочу сказать бывают разные истории вот я вспоминаю всегда э, одну историю когда я увидела что девочка хромает и говорю маме а мама уборщица работала. И говорю, а что ваша девочка хромает? Она говорит, ну, у нее коротенькая ножка. Я говорю, ну, сейчас делают такие же эти, делают операции. А она говорит, у нас на это денег нет. Ну, и мне помогла областная лекарня. В общем, мы прооперировали девочку. И даже потом, в дальнейшем, сняли с нее инвалидность. И что вы думаете? Я встречаю эту женщину и говорю, вы знаете, какая часть? А девочка такая красивая, вы вот, знаете, кудрявые волосы. Ну, вообще, ну, такая красивая. Перестала хромать все. А она, представляете, она на меня плюнула. Она говорит, что вы лишь нас этих пильх с нас сняли эти да, <laughs> эти да <laughs> у нас сняли эти пильхи и я хочу сказать ну да я возможно достойна того плевка, но я хочу сказать бывает разное но я очень рада что девочки все-таки сделали эту операцию и она будет э, нормально <laughs> ходить и развиваться и мы будем но в да. сейчас в этой семье я видела эту девочку она с чувством ущербности и с чувством вины потому что она не приносит эти деньги домой и это, я, это мы не можем исправить, потому что мы не живем Давайте в этой мы семье. Да? не привет, мы с тобой, честно, все, все в тебе будет добро, и задашь себе человека, и с в тебе будет местная семья, будь самопевнена. Пойдет время, Я уверена, що вона оценить поступок так. і пам'ять, як важливо за... для неї це було. Твоє запитання, чи моє. Твоє. Моє, добре. За щастя потрібно боротися. Ми про це сьогодні говорили, що не потрібно. Ну, у нас зараз тема сьогодні миритися. Ми Дозначно. говорили про те, як поводити себе в конфліктах, ми говорили про те, як з них виходити, і ось саме як миритися, щоб не, ну, не потрібно відпускати. Правильно? Якщо, якщо тобі це важливо, люди ми робимо помилки. Ви знаєте, іноді мужчина приходить з роботи, і йому потрібно одіниці, тому що у он мужчина, он завоевывает этот мир, он ходит во внешнюю среду, и он должен работать как бы на две среды. На внешнюю среду э, решать свои вопросы, и на внутреннюю среду, где находится его семья. И иногда ему надо для того, чтобы сосредоточиться и проанализировать, что же с ним произошло за этот день, просто уединиться. Э, э, иногда жена говорит, о, ты мне не уделяешь внимания, начинаются вот эти конфликты. Помните, что у мужчины должен, должна быть территория, где он должен отдохнуть. Также у каждого территория закладывается от э, полутора до трех лет у ребенка должна быть своя территория уголочек коробочка какая-то знаете прикладная тумбочка но у него должна быть территория где ребенок накапливает свои силы и хотела кстати сказать об игрушках когда мы говорим мы какой-то жадный мальчик не даешь свою игрушку для него игрушка пропитана его энергиями и он иногда когда это уединенно он обнимает эту игрушку и все это все идет с детства и нам людям когда мы в этом не совсем такой позитивном мире находимся, нам обязательно нужно иногда побыть наедине с собой, помедитировать, помолиться, кто чем занимается, для того, чтобы восстановить свою психическую энергию. Потому что, если мы будем разрушены, какую пользу мы принесем друг другу и обществу? И обязательно, любой конфликт, он решаемый. Только надо слышать друг друга. Не себя самого, я-я-я, а слышать друг друга. Встать на сторону этого человека, посмотреть, а, а как бы ты повел на его вот стороне. Да, мы, конечно, за другого жизни не проживем, потому что мы не можем стать именно в ту точку и почувствовать, что ему надо. Но мы всегда можем понять друг друга. Тем более, если мы любим. Сам, уважаем, потому что я хочу сказать, что очень многие сейчас политики, они хотят, э, э, как его, не пройдя отношения, которые начинаются с самой собой, с семьи, с родных, с общества, сразу залезть на, э, завоевать, да, завоевать аудиторию. аудиторию и начинать, как говорится, вещать и помогать. А -а -а. Чем может этот политик понять? Я, я всегда говорю, читайте, какая у него семья. Читайте, какая у него семья. Нет семьи или разрушена семья. Это уже можно задать. Дать этому политику разговор, э, вопрос, потому что если ты не создал плацдар, mm -hmm. в котором э, развилась твоя душа, ты как человек, ты никогда не сможешь, ты будешь ошибочен, твои политические всякие э, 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 формирования они будут ошибочны, ты будешь принимать какие-то решения, они будут разрушать. Поэтому я хочу сказать, все начинается с отношений, mm -hmm. именно с отношений и уважения друг к друг другу, именно с mm -hmm. семьи, семьи, с родных близких, города, общества и нашей страны mm -hmm. и мира целого. А скажите, Сейчас вы бы еще перебил, просто глядачи не вычувают, такая Светлана Ивановна Нервейщика аж в диван сжимает. Вы так Нет, мы, честно, мы вам верим. Я не А бывают ли такие семьи, когда приходят, хотят решить проблему, но, например, жена либо супруг не могут простить что-то? Вот как уговорить человека простить, пойти на то, чтобы открыться и довериться в следующей ситуации? Вы знаете, мы вообще, э, хочу сказать, э, должны работать над этим чувством прощения, потому что не простя мы не сможем передвинуться дальше. И обязательно вот разводы идут, потому что жена там не прощает или муж чего-то не прощает. Но дело в том, что они найдут обязательно другие половинки еще с худшим э, поведением своих партнеров. Потому что да. и они будут говорить, господи, зачем я вообще от первого там ушел супружество, хотя у них был брак. Вот, вот это слово брак это вообще вот обозначает брак эти вещи. супружество. Да. И он возвращается, думает, ну вот эти отношения у меня были самые искренние, самые лучшие. Понимаете, всегда надо заканчивать на позитиве отношения. Да, вы, например, решили, что у вас как его с тем или с другим мужчиной или с женщиной больше перспектив дает для вашего развития. Но вы должны отработав в паре друг друга простить и поблагодарить остаться друзьями и развиваться дальше и обязательно сотрудничать потому что прежде всего пара это пара нового нового тысячелетия хочу сказать та которая друг друга вдохновляет которая друг друга поддерживает которая дает возможность развитию потому что э, пары которые э, сейчас выходят ну очень много 95 процентов у нас несчастливых людей в браке понимаете 95 процентов mm -hmm. потому что mm -hmm. разная мотивация вступления в этот брак oh разная that's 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 мотивация. Люди, или это необходимо, или там возраст, или это какое богатство, Ой, а может, или а что-то, или я не просто не влюбился, это, да, это. а потом начинается, как не говорится, эти супружество должно быть зрелым, когда люди понимают друг друга вот вместе, когда люди встречаются, они должны не придираться к друг другу, не ты моя собственность, куда пошла, я там слежу за тобой, вот, а доверять друг другу и развивать друг друга, вдохновляя. И тогда никакие измены не страшны, никакие вообще проблемы не страшны, потому что двое вы развиваете эту, свой союз и даете поле любви для прихода детей, вы их приглашаете в свою семью и рождается здоровые дети. А у нас сейчас рождаются очень много детей с определенными проблемами. Мы занимаемся, кстати, с детьми, которые связаны и с э, проблемами, и очень хорошие у нас организации, э, замечательные, э, которые нам помогают. Мы бы нас сами не справились. У нас есть общественные организации, которых мы любим, и которые вот, мы вместе развиваем. Любой развязали. поступок достоин прощения. Любой нужно прощать. Я хочу сказать, что э, возможно, непонимание, возможно, прощение. Но вы должны понять, почему это с вами произошло Разобраться в этой ситуации и отпустить это Если вы не отпустите, оно просто вас как ржавчина на металл снимает Это душу всю разъест И вы не сможете дальше быть конструктивным Вы постоянно будете к этому возвращаться Существует много различных психологических методик, как от этого избавиться Как вообще простить себя самого в этой истории Себя самого в этой истории надо простить Не того человека, который с вами это совершает а в себя самого в отношении его. И у нас есть психологи, которые могут в этом помочь, и мы даем бесплатно консультации. У нас Здорово. залишается, да, так, декольких хвилин, вот тем людям, кому действительно зараз потребна допомога, как вас найти, какие ваши координаты? 35, 60, 64, 35, 35, 64, мы находимся в здании исполкома, вы когда звоните нам, внизу телефон, мы вас радушно встречаем и провожаем к себе угу. в кабинет. И я бы хотела, вот так как заканчивается передача, сказать о том, что берегите друг друга. Вы знаете, когда мы уходим на работу, обнимайтесь, целуйте, благословляйте. Женщина от вас очень много зависит в этой жизни. Вы своими энергиями прокладываете, будь мужчина в этой жизни. И пусть у нас будут только позитивные события в стране, чтобы мы все-таки, как говорится, залатали все, все дыры в том, что у нас произошло. И все-таки построили сильное, развивающееся государство, которым будут завидовать все от того, что мы замечательные mm -hmm. люди. И хотелось бы прочитать стихотворение, я еще пишу стихи. Вот. «Зажгите луч любви и пронесите в сердце, объедините силу и мечты, осуществляться пусть она и наши дети. Спасибо скажут нам, что жили мы Спасибо вам огромное. Вы дуже, удивительная дуже, женщина. Дуже круто и сегодня. Я понимаю, mm -hmm. что нам есть еще много про что поговорить. Да, я забыла вам але... рассказать. Приглашайте меня. Я хочу рассказать, которую мы программу удивительную проводим в... вместе с департаментом образования в городе. Называется социально-финансовое образование детей Аплатун. Для того, чтобы дети с самого начала, с трехлетнего возраста, они понимали, кто они в этом мире. Формировали я отношения. Понял, тема, и очень интересно. которая будет. на Нагадую дорогі наші глядачі, що в гостях у нас була Світлана Ивановна Сулімова, директор Вінницького міського центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді. Не стесняйтесь, пожалуйста, обращайтесь. якщо у вас є питання або є проблеми. Їх проблема. потрібно вирішити. І... Обращайтесь. Так, ну...